Приветствую вас на канале «Сам себе доктор». Болеть не любит никто. Но если не удалось избежать этой напасти, то начинать лечение простуды имбирем надо незамедлительно, при появлении первых признаков болезни. Как только почувствовали недомогание, приступайте к лечению. Корень имбиря при простуде особенно эффективен. Он поможет вылечить воспаленное горло, избавиться от кашля, успокаивает симптомы простуды и гриппа и является сильным антибактериальным и антивирусным средством. Горячий чай с имбирем от простуды. Чтобы приготовить целебный чай, нужно для начала измельчить имбирь. Делать это удобнее на терке, но можно и просто нарезать ножом. На средний заварочный чайник понадобится 1 чайная ложка корня. Его заливают кипятком и настаивают в чайнике до 10 минут. После чего к чаю добавляют мед и лимон. Свойства имбиря усиливают куркума, черный перец и гвоздика, поэтому их тоже можно добавлять в напиток. Имбирь, корица и мед усиливают действие друг друга. Это чудодейственная смесь против воспалений, простуды, гриппа, судорог, диабета и рака. Используя эти чрезвычайно полезные продукты, и был придуман рецепт целебного чая. Он отлично укрепляет иммунитет, создавая надежную защиту от заболеваний. Для целебного имбирного чая понадобятся компоненты. 1 чайная ложка меда, 1,5 стакана воды, 1 чайная ложка без горки порошка корицы и 3-4 кусочка имбиря. Приготовление. Налейте воду в небольшую кастрюльку и поставьте на огонь. Нарежьте имбирь. После того, как вода закипит, добавьте имбирь и пусть вода снова закипит. Затем добавьте в кастрюльку корицу и варите еще 5 минут. Процедите чай. После того, как он остынет до 40 градусов, добавьте в него мед и лимонный сок. И все. Чудо-чай готов. Наслаждайтесь целебным чаем. Пейте несколько раз в день и выздоравливайте. Имбирь с молоком от мокрого кашля. Натертый имбирь нужно заварить кипящим молоком. На стакан молока достаточно пол чайной ложки корня. Напиток выпивают, как только он немного остынет, и его можно будет употреблять, не обжигаясь. Это средство отлично помогает от кашля. Его часто дают детям, которые любят молоко, но отказываются пить горькие лекарства. Чай с имбирем от простуды снимет першение в горле, снизит высокую температуру, поможет избавиться от насморка. Видео носит информационный характер. Прежде чем заняться самолечением, обязательно посоветуйтесь со своим лечащим врачом. Берегите себя. Всем крепкого здоровья!